Ну, в общем, Олег, я догадался, в чем причина. Смотри, по факту. Я тебе говорю, вот низ колодок. Они вообще-то, по идее, должны ровненько стоять на барабане. Но вот тут внизу выработка. Что происходит? Они утапливаются вот так, еще глубже. Вверх разъезжается. Надо или тут наваривать. Понял, чтобы они чик, ну где-то там, я не знаю, насколько должно быть. Ну, чтобы они ровненько встали. Чтобы выработка по барабану была ровной. Понял? Или наваривать низ. Или стачивать еще сильнее вот эту планочку, короче. Вот эту. Ее стачиваешь, и колодки тогда вверх. То есть вверх. Чик, вот так вот. И они становятся ровнее. Понял? По барабану. И по-другому ничего не сделаешь. Вот смотри, когда я поставил планку, даже старую свою, я колесо вращаю, оно не вращается. Надо применять усилия, чтобы его свернуть. Я уже все планки новую ставил и тут стачивал. И по факту, что у меня получилось? Я сточил вот тут еще сильнее и тут ставил. Колесо легче начало вращаться. Я вообще сточил ништяк побольше с двух сторон. Ставил и все. Колесо прям пальцем дотрагиваешься и оно вращается. Нигде ничего не закусывать, нигде ничего не стукав. Сейчас ездил, все идеально. Вот тут вот выработка просто. То есть у меня на правой стороне большая выработка, а на левой стороне нет. Поэтому там происходила какая-то ахинея. То есть колодки вот так были разъезжены из-за этого. Понимаешь, какая фигня. И где-то цепляло что-то об диск. И колесо туго вращалось. По факту я их выровнял. Вот так. Стер эту планку, так как я не стал тут ничего подкладывать. Колодки стали ровно как положено. Я пальчиком нажал на колесо, и оно вращается.